Акшам шерифлерimiz mübarek olsun, aziz vatandaşlarımız, достарымыз. Мы собрались в этом прекрасном, атмосферном месте, на летней площадке этноресторана, банкетного зала Ешиляда, рядом с очень модным сегодня кафе Кавабанга. И выбрали мы такое место не случайно, потому что и у нас в гостях очень модный, очень креативный человек. Сначала посмотрим о нем сюжет. У нас в гостях очень модный, очень креативный человек. Сначала посмотрим о нем сюжет. Родился и вырос в среднестатистической интеллигентной семье. Анашка родилась в Узбекистане, бабам он депортирован был с Крыма, но тем не менее рос в Узбекистане. Анашка врач-терапевт, нефролог. Бабам Алар Ахмед Алисан, он был связан со строительной спецификой и работал на тех или иных объектах, производствах, связанных со стройкой. С детства любил рисовать. С детства любил обращать внимание на красивые формы, которые окружают меня. И, в принципе, даже в рисунках я старался делать больше акценты на какие-то градостроительные планировки, сочинял какие-то там несбыточные фантастические города, рисовал. Есть то, за что ты берешься, извините за выражение, с кайфом, а есть то, что делаешь по некой необходимости. Для меня кайф – это этно, эко, минималистично, но в некоем тандеме, в неких синтезах. Находясь в Крыму, я должен оставлять некие островки этники, чтобы о нашем народе можно было всегда говорить как о народе с большой, великой историей, с большим потенциалом. Крым очень специфический регион, и специфичен он прежде всего тем, что здесь есть мы. Те, кто приезжает в Крым, хотят видеть островки крымского. Они не хотят видеть того, что они видят в других регионах мира. А самое крымское можем дать только мы. История досталась нам в минимуме, в обрезках. Те материалы, которые являются фактажом архивным, они малодоступны. То, что доступно, оно не дает полной картины. Изучая даже по крупичкам те материалы, которые нам доставались, либо то, что еще осталось в камне, некие участки Хан-Сарая, Дюрбелер, старые мечети, там, Старого Крыма, может быть, Бахчисарая, можно прийти к выводу, что все-таки мы были и раньше глобальны. Мы не замыкались на каком-то узком понятии только нашего узкого стиля, а мы старались развивать это и впитывать со многих уголков того большого пространства. Вот почему в Ханском дворце можно увидеть элементы сельджукского орнамента, раннеордынского орнамента, агузского, элементы персидского стиля, марокканской архитектуры, элементы Ренессанса. Любой старый домик – это шедевр. Это экология, это конструктив, это надежность, это красота. Это соотношение функций и пропорций. Вот предки это делать могли, и они, видимо, приходили к таким формулам столетиями.
создавая вот именно, казалось бы, на первый взгляд, неказистый домик. У наших предков был отменный вкус. Отделывать интерьеры и строить, применяя элементы этники, нужно. Это наша самоидентификация. Каноны украшения старого татарского дома, они тоже должны интегрироваться в современное начало. Здесь как раз-таки и выходит на передний план минимализм. Это может быть старый килим, это может быть какой-то декоративный резной элемент, но взятый в определенную рамочку, либо стоящий на определенном современном пространстве, украшая интерьер и напоминая о глубокой этнике. Но я не сторонник того, чтобы наши интерьеры заполнялись множеством резных элементов, множеством сложных форм, которые и дороги, и уже, к сожалению, наверное, к сожалению, не соответствуют ритму нашей жизни. Он убыстряется, он упрощается. Есть то, безусловно, что вспоминаешь очень часто и чем гордишься. Я могу назвать прежде всего отель «Дживаль» и часть комплекса «Дживаля», где я как архитектор имел возможность и радость себя реализовать. Ну вот мы находимся в Шикере. Это тоже можно назвать довольно удачным проектом. Как принято у творческих людей говорить, что самое главное я еще не сделал. Если Всевышний даст сил, даст вдохновение, даст знаний, то я бы все-таки хотел бы сделать что-то более глобальное. Музей под открытым небом. Большой, красиво работающий комплекс, в котором будут и жизнь, и быт нашего народа представлена во всех своих гранях богатых. Я мусульманин, крымский татарин, я нахожусь у себя на родине, на своей земле. Это помогает чувствовать себя здесь комфортно, помогает делать красивые, я надеюсь, полезные вещи. Ханум Бейфензилер, имею честь представить Ренат Бей Саранай. Мы с Ренатом по жизни на «ты», но как-то, когда говоришь Ренат Бей, ну как-то неудобно произносить «ты», поэтому давай договоримся. На «вы». Сегодня на «вы». Хорошо. Я читала ваше, можно так сказать, резюме, и я прочту всем целую кучу специализаций. Проекты 5 мечетей памятных знаков, интерьеры жилых и общественных зданий – 18. Жилые общественные здания и сооружения, в том числе гостиницы, рестораны, кафе, культовые сооружения, рекреационные комплексы, музеи, этнографические центры. Разработка концепций, логотипов, эмблем и фирменных знаков. Ряд комплексных ландшафтных проектов. Малоархитектурные формы, дизайн мебели и аксессуаров. Ну, о международных конкурсах поговорим позже. А на все хватает рук? Нет. Не хватает, Лиль, но знаете, когда посещаю вдохновение, и когда вырастают маленькие крылышки, которые толкают судя по тебя в проектам, не полет. маленькие такие крылышки.
Кто-то говорит осиный, кто-то говорит шмелиный, не знаю. До птицы пока еще, наверное, не дорос. Тогда и делаешь, тогда и не спишь ночами, тогда и крепишься, но стремление есть, потому что, как оказывается, я довольно неплохо сказал когда-то, все-таки ощущение того, что я у себя дома, здорово помогает. Здорово помогает. Самые известные объекты, и вы сами об этом уже сказали, это гостиница «Джеваль». Действительно великолепное совершенно здание, очень простое, очень рациональное, но абсолютно крымско-татарское. Ресторан «Шекер», который тоже поражает уже такой некоторой яркостью своих интерьеров. И когда я смотрю на эти, и вот буквально позавчера я побывала в Бахчисарае и вошла вот в это небольшое кафе «Сарай», к которому я обязательно еще вернусь, и просто вот внутри что-то сказала «ах». И первый вопрос, как он умудряется совместить эклектику, я даже современность не буду применять слово, эклектику с этникой. Или наша этника так эклектична? Знаете ли, Лиханум, наша этника, она консервативна. Но мы движемся по спирали времени вперед. И тот мир современности, стекла, абсолютно новых технологий, которые окружают нас, заставляет эклектировать. И если эти задачи решаются правильно, тогда и можно порадовать соотечественников, гостей, родных красивой средой, чтобы в ней было очень аккуратно и очень комфортно. Вот принципы этой аккуратности, комфортности и этики. Я не знаю, я вот сейчас решу дома устроить себе этнический уголок. Естественно, флажок крымско-татарский, килимчик, кувшинчик гусеновых. В общем, набор. Но глядя на твои проекты, а сейчас вот они как раз листаются в барабане на нашем экране, там просто какой-то совершенно немыслимый полет мысли, где действительно ты видишь, что это все очень современно, но это все очень по-крымско-татарски. Есть какие-то принципы, правила, что нужно сделать обязательно, какой приемчик наших, я не знаю, предков или современников использовать? Знаете ли, Ильханум, нужно, конечно, постараться изучить то наследие, к сожалению, увядающее наследие наших предков, которое, может быть, еще можно сохранить. Извините за эти минорные нотки, но реальность такова. Нужно изучить. И эта база дает очень хороший трамплин, очень хороший рывок для того, чтобы приступить к использованию эклектичности вот в этой этнической базе. Чтобы совместить эклектику и базу, естественно, нужно знать, что нового, что комфортного, что красивого в современной среде на сегодняшний день есть в мире. И здесь уже, наверное, все-таки умение и знания в области архитектуры, в области этники, в области этнографии. Может быть, в этнографии немножко меньше, но тем не менее вот эти три составляющих и толкают к тому, чтобы постараться совместить новые технологии и нашу шикарную, неповторимую этнографическую базу. Есть проекты, которые, безусловно, можно назвать интересными, полезными. Не побоюсь этого слова, удачными. Конечно, мы все люди, есть проекты, которые и мне немножко не греют душу. Но, тем не менее, я рад, что эти проекты реализуются.
и реализуются на нашей земле. И мы показываем, что мы хоть и небольшой народ, но мы народ очень прогрессивный, очень современный и очень-очень деятельный. Да, я даже спорить с этим не буду. А в сюжете прозвучала такая мысль, что наши предки были с хорошим вкусом и сказали, что старый крымско-татарский домик практически идеал. Но вот я себя представила, как я живу в старом крымско-татарском домике, да? Да, это ландшафты кругом, это все, конечно, красиво, и окна моего дома, наверное, будут выходить на море, как это было принято. Но я как-то, мне кажется, не очень комфортно бы себя в нем чувствовала. Ну и другая крайность. Мы привезли из Узбекистана моду строить дворцы пионеров, да? Ну, для этого есть причины. У нас достаточно большие семьи, и, по крайней мере, хотя бы младшие сыновья остаются с родителями, и для его потенциальной будущей семьи тоже должно быть как бы еще один дом в доме. Это все понятно, но мы все-таки страдаем таким гигантизмом. Вот как можно совместить опыт предков, лаконичный, очень связанный с природой, с окружающим ландшафтом, с нашим стремлением в комфорта и гигантизма? Знаете ли, Лилиханум, к счастью, слава Богу, период гигантизма остается в прошлом. Я сам был участником этой гигантомании. И я из той волны, возвратившейся на родную землю, которые ударились в гигантское строительство. И я помню своего отца, Аллах рахмет алейс, который говорил: Балам, мы дома. Надо строить так, чтобы наш якорь был глубокий и навсегда. И в связи с этим многие с такими же мыслями строили глубоко и навсегда. Но знаний о красоте, о культуре строительства было очень мало. И в итоге вырастали 3-4-этажные жилые дома. Да, семьи большие, но тогда нам еще было все-таки материально и в других планах тяжеловато. Поэтому вроде бы подняли 4-этажный, несуразный, непонятный дом, живем в одной комнате, но мы живем у себя дома. Это можно было понять. И первые мысли, которые меня тогда немножко коробили, все-таки как архитектор я сталкивался с крымско-татарскими старыми домами. Тогда еще не глубоко их изучая, но тем не менее это был мой интерес. Побудил меня написать небольшую статью тогда, что нам нужно стремиться возвращаться к модели жилого дома наших предков. Лиль, я не знал, что эта статья вызовет такой шквал возмущения. Посыпались такие гневные отзывы. Но, слава Богу, это прошло. А чем люди возмущались? Возмущались тем, что дома наших предков маленькие, с низкими потолками, с низкими потолками, с маленькими 2-3 окошками. комнатки и непонятная функция и планировочная система. Но мы в основном вернулись со Средней Азии. В основном мы перенесли во многом те формулы жизни и быта. И, конечно, те, кто вернулся, никоим образом не могли уже знать, за исключением седовласых стариков, знать, как жили наши предки. Но шаг за шагом, как говорится, капля долбит камень. Сейчас видеть отрадно другое, что когда проезжаешь и видишь перспективы наших микрорайонов, все-таки видны терракотовые крыши. Пускай они не черепичные, но они терракотовые. Видишь вальму, тот самый конверт, видишь выносы.
Нет, И давай, что давай еще по-русски, интересно? без археологическое сказала, без архитектурных терминов. Что такое вальма и что такое вынос? Вальма – это такая плоская крыша, Вальма – это а конверт. вынос – это такой широкий карниз. Совершенно верно. Совершенно верно. То есть то, что было свойственно нашим предкам. Ну, широкий карниз – это очень красиво, И действительно. вот буквально напротив комплекс домов, чуть выше, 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 и во многих местах это очень отрадно. И приятно осознавать, что в этом есть и немножечко небольшая наша лепта. Ну, широкий карниз – это к тому же очень практично, да? Очень, конечно. У нас в публике очень много молодых людей, которые или только создали семьи, или планируют создать семью. И, конечно, ну не были бы мы крымскими татарами, если бы каждый из нас не думал, у меня будет свой дом. Вот что бы вы им посоветовали? С чего начинать и каким должен быть этот дом, чтобы он был удобным, комфортным, современным и этничным? Я посоветую прежде всего подумать о простоте и о функции планировочных решений. Нужно помнить, что жизнь сейчас очень быстро текущая и очень техногенная. И наши взгляды на эту жизнь тоже очень современные и очень техногенные. Я бы посоветовал не гнаться за большими пространствами. Я бы посоветовал не строить больших домов, а исходить только из потребностей своей семьи. Я бы посоветовал не строить дом для гостей, не строить дом для родственников, Для показухи. а строить дом для себя. И очень приятно, что молодые ребята, которые только-только создали семью, понимают необходимость вот этих шагов. Естественно, чтобы у дома была крымская специфика, хочется посоветовать, чтобы в абресе присутствовало то, о чем мы с вами проговорили несколько ранее, чтобы это была крыша с определенным родным нам градусом, который составляет от 20 до 23. Чтобы карнизные выносы все-таки выделялись, а это и польза, и прочность, и красота. Но это дороже. Не всегда. Не всегда чуточку дороже, но мы же все равно нация эстетов. Может быть, стоит немножко переплатить, но увидеть продукт, который максимально соответствует этой земле, этому климату, нашему менталитету. И, естественно, той формуле, которую оставили наши предки. Вы не зря сказали, что вот в этих выносах есть польза. Совершенно верно. Раньше она была абсолютно прямая, потому что это защита от косых дождей, которые свойственны крымской погоде. Сегодня днем, выносы, пожалуйста, да? После дождичка в четверг, вот получается так. Ну, Косые дожди, карнизный вынос защищает подмокание верхней части стены от косого дождя. А поскольку в основном дома глиносаманные и беленые, этот процесс просто необходим. Дальше это защита от солнца. Вы помните, какая тропическая жара у нас стояла дней 25 назад? Вот эти козыречки, они и помогают защищаться. Характер крыши. Вальма – это практически идеальная форма крыши. И градус, тот самый 20, 21, 22, 23, абсолютно идеально соответствует для правильного стока водички с крыши, учитывая наши снега, наши дожди и все-все-все, вот осадочное, мокрое. Конструктив и эстетику. Да, я вот сейчас слушаю и думаю, что Гумилев был прав, что ландшафт формирует национальный характер. Я подумала в продолжении этой мысли, что ландшафт формирует и правила практичности. Если мы возвращаемся вот к этой все-таки к практике, которая применялась нашими предками при строительстве домов,
И хочется немножечко затронуть эту часть вашей деятельности. Если я не ошибаюсь, где-то весной прошлого года широко так прозвучало в Крыму, что в Бахчисарае будет восстанавливаться Ашлак-базар. И это будет целый комплекс на том самом месте, где он раньше находился, рядом с Туз-базаром. И там будут созданы... Впрочем, я не буду пересказывать то, что было тогда сказано. Что сейчас с этим проектом, и что там будет, и как вы с этим связаны? Проект продолжается. И пока мы в силах, в здравии, в добром расположении духа, проект будем продолжать. Бахчисарай – это наша гордость. Да. Помимо всего, это еще город, который близок мне и по крови. Мои предки – бахчисарайцы. Ваш дед из Бахчисарая, если не ошибаюсь. Да, совершенно верно. Мой дед из Бахчисарая, и дом его там, и так далее, и тому подобное. Поэтому стремление привнести в тот Бахчисарай, который не радовал, что-то новое, то, что будет греть, и то, что будет радовать, и то, что будет рассказывать гостям и нам о величии, побудило заняться вот таким проектом. Вот что это за проект? В каком месте, в каком сейчас состоянии, и что в результате должно получиться? Значит, как вы тонко и правильно подметили, это территория, которую удалось не так просто, но приобрести. Именно территория, на которой располагался в далеком прошлом, как подсказали ученые со времен Средневековья, комплекс, центр торговли и ремесла, который называется Ашлак-базар. Само название говорит о том, что это был рынок, где реализовывалась продукция. Рядышком находился фактически в интеграции с этим комплексом Туз-базар и Соган-базар. В окружении ремесленные ряды. Как вы сказали, Соган? Соган-базар. Это из той серии, что лук 16, Соган 10? Я не знаю, как это было у предков, но учитывая то, что название-то историческое, так что можем предполагать, что... Но это же было, насколько я поняла, это были не только базары, там и лавки ремесленников. Базар да. Что? Там поставь прилавки, какие-то там стилизованные столбики, и вот тебе торгово-ремесленная слобода Бахчисарая. И посему, поскольку удалось приобрести этот клочок, этот квартал, этот замкнутый, скажем так, вот комплекс, он и подсказывает, что то, что должно быть сделано там, это прежде всего возрождение той старины. Цель – возродить и показать гостям и нашему народу, прежде всего молодежи, то, как торговали наши предки, какие были правила торговли, какое было ремесло, какая была культура взаимоотношений у торговцев, у ремесленников и у простого народа. Поэтому этот комплекс, Бог даст, будет в себя включать реставрация в исторически сохранившихся блоках торговых лавок, ремесленных лавок. Это реконструкция площади, базарной площади, на которой жители Бахчисарая будут реализовывать свою продукцию, но будут реализовывать ее
в некоторых или в неких рамках. Это будет, Бог даст, одежда простого люда торгового того времени. Это будут правила торговли того времени. А все остальное, пожалуйста, пусть люди Бабушку с реализуют и пусть редиской вы туда не зарабатывают. пустите. Пустим, но бабушка должна иметь дресс-код и должна разговаривать правильно. То есть если это будут крепкие словечки, бабан сакала и так далее, то это должно быть сказано красиво, сочно по-бахчисарайски. Это к сведениям бабушек. Запоминайте слова, которые надо сказать, и тогда проходимость на рынок будет свободная. Дальше хотели бы показать некие атрибуты, присущие караван-сараю, поскольку это все-таки караван-сарайный комплекс. То есть караван-сарай – это место, где торговцы могли отдохнуть, справить торговые дела, заключить сделки, накормить скот и отправиться дальше. Либо остаться, чтобы продолжать торговлю. То есть это будет реконструкция неких таких вот постоялых номеров. Обязательно непременный атрибут Бахчисарая – это воссоздание кофейни. Постараться ее сделать максимально приближенной к тем кофейням каве, которыми славился Бахчисарай. Это площадка для того, чтобы наше молодое поколение, творческие ребята, которые не имеют на сегодняшний день возможности выйти в свет, могли попытаться там показать себя. Очень хотим, чтобы этот комплекс имел абсолютно современную базу показа и технологии показа. Тяжело собрать экспонаты, которые бы рассказывали о торговых и ремесленных отношениях нашего народа. Есть что-то с дворцовой культурой, есть немножко сохранившихся элементов быта, но очень мало элементов торговли. Ну, смотрите, Ренат, И поэтому если это будет просто практичный, действующий центр, который просто мы перенесем из прошлого в сегодняшний день, то зачем там музейные экспонаты? Они нужны, потому что наша молодежь, а все-таки фокус-группа – это наша молодежь. И это туристы, это гости Бахчисарая, гости Крыма. Они должны знать, что та основа современной механизации и во многом строительного производства, она имеет очень продуманную базу, которая досталась нам от наших предков. И торговые отношения, которыми действовали наши предки, заключая договора, они были практически идеальны. Они были очень честны. Да, естественно, мы все люди попадались в сбои, и читаешь некие архивные материалы. Были и жулики, были и воришки, но в целом торговым взаимоотношениям и договорам уделялось огромное внимание. Более того, еще и был институт ремесла, ремесленничества. Ведь существовали целые обряды посвящения в подмастерье. Это были красивейшие обряды. И это не просто, как говорится, походить там вокруг какого-то пенька и попеть какие-то непонятности или там побить в бубен. Нет, это были очень-очень-очень грамотно выстроенные, последовательно и слова, и действия. Мы это тоже хотим показать. Но поскольку экспонатов мало, мы хотим показывать то, что нам досталось, и то, что нам не досталось, в виде голографических изображений, в виде 3D-экспонирования. Это и современно, это и красиво, это и более доступно. И посему вот здесь как раз-таки тот синтез, о котором мы говорили, та эклектика, о которой мы говорили. Есть старые каменные стены,
которым, по словам экспертов, делавших экспертизу там, минимум 400 лет. Есть такие стены. То есть они вот там, в том месте Они там и сохранившиеся. остались, они там и остались, они сохранились. Это самое основание вот тех подпорных стен. Там есть участки, высота которых до 7 метров. А как, вот они, их как они основание, сохранились, я не знаю, в они виде сохранились, домов, где жили люди? Они сохранились, Лиль, потому что наши предки в культуре строительства были мудрее нас и профессиональнее нас. Наши современники, Мы- к сожалению, не так мудрые, поэтому я извиняюсь за неполадки со звуком, просто стало прохладно, я решила немножечко накрыться. Мы, когда с помощью экспертов, историков стали изучать характер кладки, а я сам многих вещей не знал, и мне открыли глаза, и говорят, ты посмотри, как грамотно обтесаны камни. А ведь тесать камень в то время было тоже не дешевым удовольствием. И такое себе могли позволить очень богатые люди. Но там тес камня идеален. И толщина стены в этом тесе камня до 1,5 метра Ого. в основании. Ого. То есть поэтому и столько сотен лет эти стены выстояли и построены абсолютно грамотно, с дренажными карманами, с правильным углом уклона контрафорсным и так далее. То есть там целое инженерное сооружение. И, естественно, хочется и не посрамиться, естественно, хочется отреставрировать хотя бы где-то пародийно, но чтобы идти вот Не в какой-то пародийно формуле. не И, надо. Лиль, вы знаете, выложили практически 700 кубических метров камня. И продолжая отвечать на ваш вопрос, подошли к тому, что полностью циклично реставрацию стен мы завершили. Подошли к кровле и крыше. Бог даст, я думаю, где-то к концу сентября наступит следующий этап, и уже будем заниматься крышей. Для этого нужен лес, для этого нужны хорошие балки. Но черепичку мы собрали. Это не бахчисарайская черепица, но тем не менее я очень благодарен тем, кто нас поддержал. Ребята Саумос откликнулись, собирали по всему Крыму тогда. Это татарку знаменитую. Татарку. Именно собирали татарку, потому что должна быть там только она. Да, где-то она не калиброванная, где-то разная, но тем не менее это уже второе. Самое главное, мы ее собрали. И самое главное, сейчас она аутентичная. Она а не аутентичная. испанская подмена, которая сейчас на Она Бахчисарайском дворце. аутентичная, и фактически около 600 квадратных метров мы уже, Бог даст, можем покрывать. Ну, вас не назовешь новичком в создании таких объектов. Я знаю Ренарта еще с середины 90-х годов, он был одним из пионеров этнотуризма в Крыму, и, кажется, в то примерно время вы начали создавать вот эту свою усадьбу Саранаевых в Коклузе. Это удивительно атмосферное место. Кстати, Городнис Продакшн там несколько лет назад снимал свой детский фильм «Сказку Хадыр-Деде». Как сейчас проживает усадьба Саранаевых? Чем она наполняется? Какой жизнью? Приезжают ли туристы? Приезжают ли, есть ли среди туристов крымские татары, среди посетителей? Знаете ли, сейчас это чисто семейный дом, в котором если я не ошибаюсь, живет наше старшее так поколение. Так и задумывался, как просто да, он так и задумывался. крымско-татарский дом. Это родная деревня моей биташки. И я помню, с каким трепетом бабам рассказывал, еще будучи в Узбекистане, насколько красив дождь в этой деревне и насколько роса в этой деревне отличается от росы Янджукой, который находится в километре. Он говорит: Балам, роса у нас другая. Насколько он вспоминал, как его биташка красиво курила. Он
был городским пацаном и практически, когда попал в эту деревню, не владел татарским языком. Но его биташка не знала ни слова по-русски. И тем не менее, вот из многочисленных внучат он стал почему-то любимый внук. Ну вот он вспоминал, как рано утром там он за ней подглядывал. Она такая суровая, молчаливая женщина, очень высокая была. Значит, брала, у нее был такой деревянный станочек для нарезки табака. Вот она, говорит, аккуратненько его нарезала, и я помню этот запах, несравнимый ни с чем. Закручивала самокрутку. Тут говорит, в Оджахе. Традиционно крымско-татарские женщины в селах, где выращивали табак, курили, потому что, работая на табаке, это становилось совершенно естественным, но это вредно для здоровья. Это вредно для здоровья, да, ни в коем случае мы никакой рекламой не занимаемся, да, это нужно подчеркнуть, но это часть жизни наших предков, об этом нужно сказать. И вот, собственно говоря, вот с такими трепетными мыслями и удалось купить небольшой домик. А подоплекой этому были задумки по созданию этнографического центра музея на базе села Нагорное, историческое название Махульдюр, чему, в принципе, был посвящен довольно дерзкий проект. И в свое время, в 90-х годах, в конце 90-х годов, в начале 2000-х, он наделал немало шума. Немало шума, но для того, чтобы вот реализовать его, не хватило поддержки, не хватило кошельков государственных, частных, тогда еще очень мало говорили о каких-то частных инвестициях и так далее. И по большому счету и знаний того, что этнографический туризм может быть настолько интересным. И посему Аллаха шукур, от большого проекта удалось начать с несколько противоположной стороны, с маленького домика в родной деревне отца. Благо это рядышком, один район, Базамтарав, как говорил отец. И суть была попытаться максимально на тот момент, а это начало 2000-х годов, 2001 год, отреставрировать этот домик, вот, кстати, он, Лиль, за вами, чтобы показать его красоту и примечательность, и пригласить гостей, дабы ознакомить с бытом. Я от него был в восторге, и хотелось этот восторг передать Он до сих пор гостям. вызывает восторг, а даже когда просто издалека смотришь на этот домик, и сразу теплеет на сердце, на самом деле, и сразу начинает звучать какая-нибудь такая протяжная, такая лирическая, тонкая крымско-татарская мелодия, которая, чем ближе подходишь к дому, становится все ритмичнее, ритмичнее и ритмичнее. Она у меня вызывает вот такие ассоциации. Точно, Но еще один проект, совершенно уникальный и, казалось бы, мало связанный вообще с архитектурой. Это проект по возрождению старых крымско-татарских колодцев. И было восстановлено более 50 таких колодцев в разных селах Бахчисарайского района. Это вот от того, что, как дед рассказывал о росе, появилась такая тяга к воде. И как вообще это было? Да, Лиль. Как они сохранились? Какая вода оттуда на вкус из этих колодцев? Совершенно верно. Вот вы упомянули о вкусе. Впервые я попробовал колодезную воду вот в этом доме, когда мы только договаривались с Велиша Харбаба, который был хозяином этого дома, о сделке купли-продажи. Мы приехали в какой-то жаркий июльский полдень. И когда зашли в этот дом, там была такая благоговейная прохлада. И этот старик, он был одинок, не угостил ничем, потому что, наверное, не было возможности. Но он принес жбан с водой и сказал: «Мана аламас». Это было с такой теплотой, с таким сердцем сказано. И вот
попробовав эту воду, все, я понял, что, наверное, вкуснее ничего нет. И, естественно, пошли разговоры, откуда. Он сказал, вот Балам, вот здесь вот колодец один, вот здесь колодец другой, а тот заброшен, а тот заброшен. А, к сожалению, там был Чешме, который на сегодняшний день вообще забыт, там старики. И пошло. Я тогда немного обладал навыками написания проекта, проектных анализов и думал, ну, блин, почему же вот не возродить? Как сопоставить некие моменты, некие нюансы, чтобы протолкнуть Ну, это эту удалось. деятельность. Более 50 колодцев, это серьезно. И, как говорится, сделать это некой программой, потому что, в принципе, когда говорят о том, что в Крыму нехватка воды, с этим можно поспорить. И специалисты Института минеральных ресурсов, к которым мы обращались, и экспертизу, которую проводили тогда, говорили, что в принципе при умелом использовании водоносной системы Крыма воды хватает. Ее нужно использовать умело. А какова, ну, как бы вот средняя глубина этих старинных колодцев? В нашей деревне мы там восстановили 2 общественных, а занимались только общественными колодцами, не частными, чтобы был доступ жителей и проезжающих и путников. Самый глубокий колодец был 13 метров. Но были и глубже колодцы. И я помню, в Гавре, плотинная, колодец был около, наверное, 18 метров. То есть нужно было постараться. Нужно было постараться. Как наши предки пробивались на такую глубину, чтобы достать воду? Лиль, когда я попал в степной Крым и увидел те колодцы, когда кидаешь камушек и не слышно, где дно, а потом, когда узнаешь, что глубина была больше, чем 100 метров, Это вот фантастика тогда, какая-то. Извините за выражение, начинаешь Пока вы мне не объясните, как они выкапывали эту глубину, я решу, что это художественный вымысел. 100 метров. Нет, Лиль, это не художественный вымысел. На сегодняшний день остались еще несколько колодцев в Черноморском районе, в Раздольнинском районе. Есть эти колодцы, они, в отличие от колодцев, которые находились в горном Крыму и предгорном южнобережном, имели несколько другие характеристики, и принцип работы был другой. То есть если горные колодцы, образно говоря, горные, они были более локальны, один человек мог так ли вытянуть, там были некие примитивные барабаны, но тем не менее вытянуть ведро с водой, то там принцип работы был другой. Он был основан на механике, которую создавали скот, лошади, верблюды, валы. То есть таким образом работала механика и создавалась насосная тяга воды вот с такой глубины. Я не знаю, каким образом это инженерное сооружение было осуществлено, как можно было додуматься, как можно было бурить и все остальное. Не знаю, это для меня загадки, потому что предков, которые могли бы рассказать, нет. И информации об этом нет. Но есть эти колодцы, которые свидетельствуют о том, что это было. Они еще есть. И вот посему как бы такое желание, такая необходимость своего рода, она и побудила заняться этим проектом, да, в результате которого 52 объекта, общественных объекта было восстановлено. И в принципе они действующие, живые, люди пользуются этим. Знаете ли, где-то, наверное, 50% в пользовании. Вода ушла? Но нет, не вода ушла. Небрежность, неаккуратность жителей. Очень неприятно видеть, когда сельская община не может поменять даже элементарное ведро или заменить цепь. Там, где община более крепкая, там, где сердечко более болючее, колодцы поддерживаются в чистоте. А там, где несколько наплевательское отношение, они быстренько
приходит в негодность. То есть, в принципе, вода есть, но те механизмы, которые мы старались дать людям, они элементарно, они простые, потому что одна из целей проекта была еще и культурная составляющая. Конечно. Возродить наследие. Ну, Вот это все приходит в негодность. И люди не хотят. Может быть, и современность толкает еще и к тому, что легче пробурить какую-то скважину, поставить мне насосик. кажется, пора продолжить, вернее, возобновить этот проект и восстановить восстановленные колодцы, и, может быть, огородить их забором, я не знаю. Но это, конечно, смешно. Я хочу сменить немножечко тему, и я понимаю, что я уже увлеклась, мы можем с вами, так рвется с тобой, с вами говорить часами, но уже надо иметь совесть и дать возможность нашим гостям задать вопрос. Но от меня еще один вопрос. В послужном списке, начну с образования, 3 высших учебных заведения. Самаркандский государственный архитектурно-строительный институт, Крымский институт природоохранного курортного строительства, университет Ватерлоу, Канада, и огромное количество стажировок за границей. Турция, Тунис, Алжир, США, Египет, Канада, Великобритания, Швейцария, Польша, Бельгия. Что ты оттуда привез домой? Какие идеи? Все-таки ты сказала, да? Главная идея, Лиль, что те, кто любят свою родину, создают маленькие шедевры. И создают нечто очень прекрасное и натуральное. И я не буду говорить о развитых странах-монстрах. Там более-менее все понятно. И я скажу о далеких африканских странах, в которые я просто влюбился, а именно в их этнику и в их историю. Когда люди не богатые, но любящие свои корни, свои исторические архитектурные традиции, создают шикарные комплексы. Они очень простые. Они из простого камня, из глины, из самана, из сырца, из каких-то подручных материалов, но в них чувствуешь такую мощь связи жителей с землей. Вспоминается и Тунис, вспоминается и Марокко, вспоминается и Иордания, и Алжир. Да, и некие европейские страны. Венгрия, как ни странно, культурно-этнографические центры Венгрии просто поразительны. Вспоминаются небольшие деревни канадских индейцев, которые с любовью показывают очень просто, очень примитивно связь со своей землей. И это получается здорово. Вот этот багаж и худо-бедно удалось накопить. Ну и хочется его реализовывать. Хочется донести, особенно до молодежи, что сила в этом. Красота архитектуры не в гигантских стеклянных комплексах, а в том, что очень близко по природе, в натуральности, в натуральных материалах, в натуральных ландшафтах, которыми славится Крым и которые питают нас. Да, есть красивые, органично вписанные стеклянные сооружения в исторический ландшафт. Вспоминается пирамида Лувра, вспоминаются там шедевры Барселоны и Рима, и даже Стамбула. Но, тем не менее, они все равно находятся больше в исторической, этнической, народной среде. И это очень здорово. Да, если удастся, возвращаясь к теме эклектики, внедрять современные элементы со стеклом, с металлом, с какими-то интересными световыми композициями, голографическими изображениями.
вот в это этническое прошлое, вот в эту среду. Это будет очень здорово. И хочется это сделать в Крыму, показать, что мы можем здесь сотворить вот такое интересное действие. И почему бы его не сделать в Бахчисарае? Ведь на сегодняшний день Бахчисарай знаменит ханским дворцом. Ханский дворец находится на реставрации, он закрыт, и фактически туристу, попадая в Бахчисарай, смотреть по большому счету не на что. Он едет сразу в ресторан Ашлама-Сарай. Едет в Ашлама-Сарай, может быть, кто-то там до Чуфут-Кале прогуляется, если найдет в себе силы, но мы сейчас такие ленивые стали, что не хотим пройти там километр-другой. Да, там можно, у кого-то есть интерес пройти там Успенский монастырь посмотреть, но это все по дороге на Чуфут-Кале. И в принципе все. Но почему бы не показать о том, как не дворцовый комплекс работал, а как торговал народ. Ведь мы-то, по сути, люди не дворцовые. Мы и больше... не городские. И не городские. Совершенно верно, Лиль Салмас. Мы люди простые, и мы люди деревенские. И это надо показать. И это наша гордость. Я увлеклась беседой, и, пожалуйста, если есть вопросы из зала. У вас? Нет, если нет вопросов, я буду продолжать дальше с огромным... Подождите, Рустембей, сначала нужно поднять руку. Я тренинг проводила в начале. Вам дадут микрофон. Все, я это внимательно слушал, заслушался и забыл. У меня главный вопрос про вот этот, то, чем вы занимаетесь. Имеет ли государство отношение к этому? Потому что вот мы ездили... Ашлак-Сарай вы имеете в виду? Ну, комплекс интересный. Ашлама-Сарай. Не Ашлама-Сарай, а Ашлак-Базар? Ашлак-Базар, да. Это то я есть, ввела в заблуждение. например, вот мы ездили по городам Турции, да, когда-то. Там есть комплексы, где государство строит в этом стиле, и потом тем же мастерам дает, предоставляет помещение, где они работают. Просто бесплатно дает им помещение, они приходят туда, ну, с единственным условием, чтобы он там занимался чем-то, каким-то ремеслом традиционным. Вот поэтому я спрашиваю, имеет ли государство отношение к этому, деньги вкладывает в это наше государство или нет? Рустембей, в этом проекте абсолютно частные инвестиции, абсолютно частные инициативы. Очень хорошо, что государство не препятствует реализации этого проекта. И очень хорошо, что мы имеем возможность пригласить хороших экспертов из государственных учреждений, которые даже не из-за финансового вознаграждения, а чтобы прикоснуться к настоящей истории, приезжают и делают свою экспертизу. Поэтому вот ситуация больше, ну и не больше, а на 99%, наверное, находится в частных руках. Вот в этом проекте. Вы знаете, ваш диалог будет слышно только в форме монолога. здесь очень интересная такая синергия, потому что у Рустем-ага красивейший этнографический дом-усадьба, который очень тождественен к Оклузу, но он представляет у вас городскую застройку XIX века, а у нас представляет деревенскую застройку XIX века. И именно поэтому у вас наши женихи забирали невест. Ваши женихи это из Коклуза? Да. Выбирали вот невест из Бахчисарая? Конечно, ведь был целый цикл, когда показывали обряды свадебные, да. И у нас был дом жениха. Снятый Хара Денис Продакшн. У Рустем-ага, да, домик невесты. Так что нет, женихи наши. Но вот так всех невест из Бахчисарая вывезли, судя по всему. Что вы на это скажете? Какая-то вообще сегрегация какая-то. Вообще-то женихи у меня, а невеста у вас. Это
случайно получилось. Не, я к тому, что интереснейший проект, и мне жалко, может быть, что этим занимается. Это очень хорошо, что этим кто-то занимается, и даже, может быть, еще лучше, что это занимаются какие-то отдельные люди, это частные деньги, личные деньги, и ответственность другая. Может быть, это еще и лучше. Но если бы это государство как-то было заинтересовано, потому что любой турист, я знаю, потому что очень часто люди приходят с жадными глазами, любопытными глазами, и они ищут крымско-татарское. Они приезжают сюда, чтобы познакомиться, посмотреть. Нормальных людей много везде. Вот. Им очень интересен Крым и очень интересны крымские татары. Вот. А здесь не так много этого. Знаете, Рустембей, нужно окружающим показать, что для того, чтобы делать большие вещи, нужно закончить одну маленькую вещь. Когда она будет закончена, тогда, и когда она будет работать, тогда на нее обратят внимание и, может быть, и предложат помощь. Если такая помощь будет предложена, мы от нее не откажемся. А вообще цель – возродить старогородскую среду Бахчисарая. Ведь когда-то были написаны очень классные проекты, программы по созданию на базе старого города Бахчисарая музея под открытым небом. Тот самый Сафран-Балу. Вы помните, как это все тождественно Сафран-Балу, Бахчисарай? Ведь как это классно работает там. Ведь миллионы туристов, которые находятся вдали от туристических маршрутов, едут туда специально, чтобы посмотреть жизнь и быт Черноморского региона Турции в таком в крестьянском, что ли, выражении. И посему есть такие программы, они написаны, но они пока не поддерживаются. Для того, чтобы стартовать дальше, нужно показать, что есть некие основы, сделанные. Есть ваш домик, есть другие небольшие объекты, но таких объектов должно быть больше, они должны быть больше этничные и больше правильно построенные. Я думаю, что тогда это колесо может закрутиться. А сейчас надо пока нам, пионерам, работать. Саламс. Поднимайте руки, кто хочет задать вопрос. Алиме Ханом. Саунгас за такую интересную беседу. Я привстану. Продолжая разговор о женихах и невестах, я задала вам этот вопрос в мае месяце. Задам его и сейчас. Задавала его на встрече, не все знают и не знают, я задала его на встрече со студентами филологического факультета КИПУ Ренат Бею, когда он был у нас на встрече. И сейчас я задаю его опять. Ваше пожелание, ваша рекомендация нашей молодежи. В данном случае я уже говорю о нашей крымско-татарской молодежи. Как вы думаете, как им с этим жить? Спасибо. Рекомендация с обоих предсердий и с обоих желудочков, сердца. Пожалуйста, не забывайте труд. Не забывайте труд ручной. Не оставляйте ни молотка, ни гвоздей, ни кирки, ни лопаты. Очень тяжело видеть, как молодое поколение 15, 16, 18 лет накачивают себе пальцы и глаза смартфонами. Молодежь хочет быть блогерами, хочет быть СММщиками, хочет быть какими-то трендовыми СММ-специалистами. Но когда сталкиваешься с тем, что просто просишь забить гвоздь, начинают на фоне этого снимать инстаграмные штуковины. Это точно. Моя просьба к молодежи, к тем, кому 15, 16, 20 лет. Да, современные технологии — это классно, без них мы не... Но работать руками надо. Так меня когда-то учил мой отец, и я уверен, что дед учил когда-то отца, показывая, что вот так можно забить гвоздь, вот так можно отрезать какой-то деревянный брусок, вот так можно посадить дерево.
Если мы будем продолжать работать руками и при этом мыслить головой, пускай СММные штуковины будут в помощь, но чтобы они не были во главе угла. Иначе мы растворимся. Ну и кроме того, они никакую невесту, тем более с Бахчисарая не найдут, если не будут уметь работать руками. Да. Не. Не Берите всегда микрофон, получается, как берите микрофон, оказывается. чтобы было слышно. Ренард Бей, селям алейкум. Вот я тут. Алейкум селям. Я бы хотела спросить у вас вот совет для начинающих архитекторов, вот студентов, оканчивающих вуз. С чего лучше всего начинать? Где брать вдохновение? Ну, как бы добиваться каких-то высот, в принципе, там, придумывать что-то креативное. И вот очень интересуют вот ваши проекты в этничном стиле. Как бы все. Саунос, С чего начинать молодому архитектору? Прекрасный вопрос, спасибо. не бойтесь путешествовать по Крыму. Путешествуйте много и обращайте внимание на старину, которая еще на сегодняшний день осталась. Фотографируйте, зарисовывайте. Это отличная база, это путь к самосовершенствованию. Если вы тем более хотите воплощать какие-то этнографические, этничные проекты. Если есть возможность выезжать дальше, путешествуйте по другим странам, выезжайте вглубь России, других регионов, изучайте новаторские технологии, изучайте практики. Это всегда очень полезно. И читайте. Читайте то, что оставили коллеги. Алла Разос. А с собственного дома нельзя начать? Чтобы создать там уголок крымско-татарской идентичности. Надо начинать. Стройка у нас в крови. Да. И даже даже в СММщики строят дома. Это очень приятно. Вот я прошу Причем прощения, но своими такой, руками. извините за Зря выражение, вы их наезд. упрекали, что они не Но умеют эти гвозди забивать. не умеют забивать гвозди, хотят построить дом на этой земле. Это очень приятно. И благодаря современным технологиям, здесь я уже пошел, конечно, нахваливать СММщиков, современные технологии, ребята изучают, как сделать этот домик недорогим, но очень уютным для жизни. И очень простым, и очень небольшим. Но все равно хотят видеть абрис традиционного жилища, традиционной селитьбы. Просят, чтобы где-то прозвучала та самая вальма, выносы, цвета, формы. Это очень приятно. И поэтому, да, те, кто стремятся построить небольшие домики, уютные, компактные, должны этим заниматься, должны продолжать этим заниматься. И нужно стремиться строить свои маленькие уголочки для себя, для своей будущей семьи на этой земле. Чем мы сможем, архитекторы, помочь, мы всегда поможем. Может быть, это добрый совет, может быть, это какие-то проекты, может быть, это идеи, может быть, небольшой опыт, но тем не менее всегда будет приятно. Поэтому абсолютно так. Символично, да? Абсолютно. Когда речь пошла о крымско-татарском доме, зазвучал эзан. Еще вопросы? Вот здесь подняли руку. Мирабангас. Долго идет микрофон, видимо, своими ногами передвигается. Да. Мирабангас. Пек мираклы айтқан шилеріңіз жүрекке тие. Енді бұл шилерден нас
Юрекян Масау татар дегел. Мен сұрымы астередім, сіздің талебелеріңіз етрафта бардыр. Команда оларақ шыны әзірлеген сіздің талебелеріңіз барым. Сонда бұл біздің ескі евлерден, яда бар мұна білесіз, сак тарафа күткенде Орехова бармаздан, сол тарафтан біздің бір мұрзаларын еқылған сарайып тұран. Еқылған асыл бақылмаған білмем, мен янына бір келер мінетерім дедім. Эбет бұл яныға, о ерден кешкенде о яққа көз ташлайсың. Керчек айтқанда бір ажынықлы бір вазиет. Ама о бір сіне керек меген кібі. Бұны да сіз де көргендірсіз. Мен едемек естейім, бұл ескі сарайларын, ескі бұле сақланып қалған татарларын, евлерін жедвелі барым сізде. Ve ne yapas bu ne de buna aytıp geçtiniz. Çok yakışılar. Evet buna halkımız cümleden koşulsa yakşı olur evet. Nasıl görüyoruz bu OG adımlarımızı? Sağ olun. Sağ olun. Если у вас ученики и вот вот действительно, когда едешь по дороге в ту сторону, вот где-то с левой стороны, вот это вдалеке, вот этот какой-то полуразрушенный домик. Я не знала, что Аумурзалара и он Бельмедом. Есть ли список этих еще сохранившихся домов? Вы знаете ли, этот список сокращается до единиц. И наш священный долг сохранять то, что еще можно сохранить. Жалко до боли, когда шедевры нашей народной архитектуры, которым 200-300 лет, легко разбираются, демонтируются в связи с какой-то ненужностью, мешая, может быть, более каким-то грандиозным постройкам. Можно понять, может быть, застройщиков, да, это то, что мешает воплощать какие-то мысли грандиозные, современные. Но, тем не менее, это наша история, это то, что побуждает нас учиться и то, что побуждает нас не забывать. Такой список сокращается. И если 10 лет назад в Бахчисарайском районе, в горных деревнях, можно было еще ходить любоваться на комплексные застройки, сегодня нужно прилагать усилия, чтобы отыскать хоть один дом. Я пока не знаю, что нужно сделать. Естественно, нужна, наверное, комплексная поддержка государства, комплексная защита. Но и в основе то, что я пытался донести, нужно, чтобы желание сохранять вот такие домики и не вычеркивать в списках то, о чем мы говорим, было у нашего народа, у нашей молодежи. Для этого, конечно, нужно стараться больше давать информации о этом наследии. Отрадно видеть, что появляются в последнее время публикации, что ходят ребята, молодые ребята, которые показывают, что еще можно отыскать, что можно сохранить, какие-то элементы, какие-то домики, какие-то даже ландшафтные композиции. Это очень отрадно, это действительно здорово, но этого мало. Этого мало. Здесь, скорее всего, нужно поразмыслить о каких-то более масштабных вещах и о какой-то программе. Но чтобы эта программа была реализована, нужно дать толчок, нужно донести информацию до государства, до, может быть, каких-то местных муниципальных государственных образований, что есть такая проблема. И если мы ее потеряем, то Крым потеряет свою уникальность, свою идентичность. Вот это тоже фокус. А список, да, к сожалению, редеет. Этот домик, вы знаете,
Если я правильно понимаю, когда мы подъезжаем к Орехово, он с левой стороны. Я боюсь ошибиться, но у этого дома довольно сложная история. Не знаю, принадлежал ли он каким-то знатным семьям, но я помню, что где-то в истории значится фамилия немецкого купца, торговца, который владел этим домом. И ту реставрацию, реконструкцию, которую он осуществлял, она была сделана по традициям народной крымско-татарской архитектуры. Я также упомяну, что были частные инвесторы, которые готовы были выкупить вот эти руины и отреставрировать, воссоздать комплекс. А он действительно очень живописный. Да, я сейчас вспоминаю, очень живописный он. Воссоздать нечто исторически значимое, то, что... Им это не удалось? Не удалось. Не удалось, потому что, как оказалось, этот дом находится на очень многих размежеванных участках, которые пересекаются вот буквально под фундамент этого дома. Я вспоминаю, там то ли 5, то ли 6 участков, на которых находится этот дом. Более того, хозяев невозможно было бы найти, чтобы выкупить и так далее и тому подобное. Вот я помню, что пока шли попытки отыскать хозяев этого дома, он практически разрушился. Да, да, это было. И такие попытки были, наверное, лет даже 8 назад. Да. С этой стороны были еще вопросы, поднесите. Вы сказали, что родная земля вас вдохновляет. Я хочу задать чисто женский вопрос. А есть ли у вас муза, которая вас вдохновляет на ваше творчество, или у вас их целых 3? Ну, вы знаете, муз у меня много. Вот я поэтому и спрашиваю, сколько. Одна моя музычка. Вот, прямо передо мной. Подмигивает. А вот я вижу, ей что там хочу иногда... подарить. Дорогая сестра. Там будет очень. Есть, конечно, вторая музычка, которая тоже подмигивает. Есть и третья музычка, я ее сейчас не вижу, Софиты слева, имена но музык, тем не менее. муз своих назовите имена. О, Риана Ханум, пожалуйста. Амина Ханум, пожалуйста. Заремочка! Ну и, конечно, Анашка. Анашка, которая сейчас дома, она уже в возрасте, но... Ренард, Аллах лайки атарсан, смотри, не опозорься. И это Лиля, Ренард. Так, понятно, мной скоро будет пугать детей. Есть, началось все с архитекторов. Лиль, я не дитё. Ну, с архитекторов начну, закончу с детьми. Есть еще... Ибраим, бери. Hayırlı akşamlar olsun. Birinciden teşekkür bildirmek isterim. Böyle güzel akşam teşkil etkeniniz için. Ve Renar Bey'e de ayrıca böyle kıymetli hem bilgi hem duygu paylaşkanınız için. Я хотел спросить вопрос касательно инициатив. Сталкивались ли вы с этим в Крыму? Практикуется ли такое использование саманных стен, то есть возведение стен из самана, как это было раньше? Насколько это вообще актуально и реалистично на данный момент? И практично, да? Да, и практично. И второе, это производство татарки, черепицы. На данный момент в Крыму, насколько это возможно? Были ли такие инициативы? Саулс, отличный вопрос, отличный вопрос. Глина – это самое родное человеку. Вы знаете, что мы созданы из куска глины. Да, может быть, это несколько метафорично, но тем не менее, это тот материал, который близок нам, ближе более, чем какой-либо другой. И дома из этого материала были практически совершенными. И материалы, которые исходили из глинно-саманного производства или просто из обжига глины, они были тоже и остаются практически совершенными. Вы знаете, был такой проект «Попытка».
лет, наверное, 12 назад построить глиносаманный дом в Белом 5. Молодой прогрессивный парень, крымский татарин, не буду называть его имени, говорит: слушай, дерзкий проект. У меня есть средства, но я хочу построить дом полностью из глиносамана. Попытаться по технологиям наших предков. Да, пусть он будет не высотой этажа 2,20 или 2,30, пусть это будет 3 метра, но это будет глиносаман. Лиля Ханом, ему не удалось найти реализаторов, строителей для того, чтобы построить этот дом. Просто-напросто люди убегали, боялись, потому что не знали, что из этого получится. В итоге он с отцом начинал формовать, заливать, монтировать, и проект не удался. И устал. И устал. Ну, конечно. И устал, и выдохся. Хотя сколько прекрасных проектов в мировой практике, которые показывают, что глиносаманные дома, и не только дома, ведь в Альпах, в Андах, Кордильерах есть целые современные комплексы, которые построены из глиносамана. Есть отели 5 звезд, 5-звездной классификации, где турист живет в именно глиносаманной среде. И это здоровая, чистая, честная среда. Очень бы хотел, чтобы глиносаманная технология возродилась у нас. Я думаю, что все-таки настанет день, когда мы вернемся к этой технологии, потому что ничто не заменит глину. Ничто не заменит ни по долговечности, ни по прочности, ни по красоте, ни по каким другим характеристикам. То, что касается черепицы, если ее унифицировать, я думаю, что за этим очень большое будущее. Тем более, что почвы в определенных регионах Крыма, они идеальны для формовки черепицы. Ведь черепичных артелей было немало в Крыму, и Крым себя полностью обеспечивал черепичным производством. Опять же подчеркиваю, если мы изучим и привнесем новые современные технологии в старые формы, я думаю, что это будет очень классно. И это перспектива, и это очень хорошие проекты на будущее. Вот здесь вот нужно дерзать, нужно предлагать, потому что этим практически никто не занимается. Я не знаю, почему на сегодняшний день везут дорогущую черепицу из Турции, когда здесь есть все. Есть знания, есть история применения и есть необходимость в использовании этого материала. Почему это не делается? Ну, наверное, еще не хватило смелости предложить. Вот это надо делать и надо предлагать. И за этим огромное будущее. И спрос будет огромный. Огромный. Огромный, потому что черепицу ничего не заменит. Да, есть технологии, где вместо черепицы применяют сланец-камень. Но это очень дорогие технологии, они свойственны для регионов, где можно расчленить сланец таким образом, чтобы он был грамотно выложен, и по нему стекала водичка. Это в основном там твердые породы и так далее. У нас это практически нереализуемо. Где-то применяют щепу, дерево, которое секут, и из дерева выкладывают уже черепичку. У нас это тоже неприменимо. Климат не засушливый, как в Средней Азии, либо в пустынях и полупустынях. У нас есть влага, и сегодняшний день тому подтверждение. Мы не можем делать плоские крыши, хотя на южном берегу это было, это использовалось. Но тем не менее продолжать в современном мире это очень и очень тяжело, потому что за такой крышей нужно постоянно ухаживать, постоянно ухаживать. Наша жизнь и наш быт сейчас не дает возможности столько времени уделять своему дому. Вот. Но при определенном усовершенствовании, при определенной синергии современности и старых технологий, старых материалов, старых знаний, я думаю, что будут
великолепные вещи. Просто это делать надо. Салонс. Салонс. Assalamu alaikum. Cümlemizge hayırlı akşamlar. Nar Bey, sizni dinlemege pek meraklı ve siz öz leyhalarınız ve hususan Kervansaray hakkında tarif etkende sanki şu 16. asırga bizlerine daldırttınız. Bir tılsımlı masalga dalgan gibi oldum. Ve daha bir meraklı böyle toplaşımızı hatırlatmağa isteyeyim. Mayıs ayında, yanlışmasa Mayıs ayındaydı. Sarabızda güzel bir yarmalık olup geçti Ahmedjit Bazar. Ve o vakit men öz resimlerini anda nümayiş etkende Renat Bey böyle keçeydi. Bir ara böyle katıp kaldı. Ve men tap korktum deyim, ne için öyle bir acayip bakışı var, ne көрген eken. Ve sonra aytkan, onun dikkatini bir resimim celp etken eken ve onun renkleri, yanlışmasam daha çok renkleri. Ve o vakit men dedim, Renat Bey bu resim sizin. Ama hiç de fırsat olmadı sizden rast gelmege ve men bugün bu güzel akşamdan faydalanıp mümkün olsa sizge o resimni takdim etmege isteyeyim. Buyurunuz Renat Bey. Böyle Kırım Tatar kilimlerinin örneklerinde. Да, это он. Он заставил меня тогда остановиться. Sağ olun. Bu benim için en büyük. Забыть шум. И вот действительно я не мог оторваться от него, потому что цвета, орнамент. Надо желание загадать между двумя Sağ талантливыми olun. людьми. Bu benim için gerçekten de pek büyük bir kıymet kesup siz gibi ustadan son derece kıymetli. Onun için ben pek kovanam sizden de bu resim olacak. Size sağ olun. Это для моего дома. Çok sağ ol, Hafize Hanım. Машаллах. Но меня, знаете, что порадовало в слове Афизе? Она сказала, что когда вы проходили мимо, она испугалась, да, что остановился. Так что не только мной людей пугают. Салонс Лилиханом. Ну что, будем пугать в тандеме тогда. Человек, который достиг таких высот в своем профессиональном уровне, а послужной список резюме я прочла, где чем занимается Ренат Бей и за что он готов взяться. И достигший таких высот должен был начать мечтать о высоте. Задав себе вопрос, я знаю ответ на него. Если бы не стал архитектором, кем бы стал? Да, Лилиханом, Салонс. Я бы стал летчиком. Вы знаете, Лиль, мои достойные предки были великими летчиками. Здесь сидят мои родные, которые тоже имеют касательство к Камдиага. Это был очень легендарный летчик, боевой разведчик, который сделал огромное количество боевых вылетов и закончил войну в Берлине, закончил войну командиром эскадрильи. Был награжден массой орденов и благодарностями от Сталина, и у него был именной пистолет Баграмяна и так далее и тому подобное. И вот я по своим детским воспоминаниям помню этого человека, который говорит: «Баба Сахалам, я летчик». И все его поступки были вот такими вот летательными. Не знаю, может быть это по крови, может быть это не по крови, но тем не менее я очень хотел быть пилотом. Пилотом гражданской авиации, меня всегда привлекала гражданская авиация. И готовился поступать. Но вот замес тех событий перелома Советского Союза в новое пространство, образование государств, возвращение домой, практическое уничтожение той инфраструктуры, которая готовила пилотов, сделало невозможным поступление в ВУЗ. Но я стал архитектором и очень благодарен Всевышнему за это, потому что люблю архитектуру. Но что интересно,
У меня есть сын, который, в принципе, в детстве не особо интересовался авиацией. Рос как обычный хулиганистый пацан, машинки, драки, поджоги, патрончики и все остальное. Вдруг сказал: баба, я хочу быть связанным с самолетом. Эрвин, Ну покажись, летчик. Олег Масинабалов. и вот взял и поступил. Это что-то в крови, видимо, действительно. Но Коклус, да, он не совсем наверху, но все-таки на Мангупе. О, ну, Озенбашцы есть, да, здесь? Обычно вот такая вот всегда вот спорная ситуация, и судакцы есть. Поэтому, Так, видимо, чья от деревня этого выше? стремление к небу. А? Наша на втором месте. Есть Айргуль, которая, по-моему, считается самой высокой деревней, если я правильно помню сейчас. И есть Ворон. Это тоже высокогорная деревня. А есть Демирджи. Все. Есть Демирджи. Есть Демирджикой, да. Но обычно с Озенбашцами. С двух горок разных. То есть сын выполнил мечту отца. Я думаю, он пошел по своему пути, потому что это проявилось абсолютно без какого-то либо толчка, без каких-либо там долгих рассказов. Тем более он не застал тех самых наших летательных предков и практически не слышал этих живых рассказов о боевых вылетах и все остальное. Но тем не менее, вот такая любовь к авиации проснулась. Что заставило его ездить с другом в аэропорт, дежурить у взлетно-посадочной полосы, не есть, не пить, извините за выражение, там, не бегать по остальным моментам, а смотреть на взлетающие и садящие самолеты, и это было сутками просто. Ну, я потом понял, что просто так А это, во сне наверное, не летаешь? закончится. Ой, Лиль, уже, Лилиханум, уже пытаюсь. Пытаюсь, но те самые шмелиные крылышки, вот они Ну, не дают остается только далеко летать. позавидовать, на самом деле. У каждого из нас есть мечта. К сожалению, не всегда наши мечты сбываются, но когда отец, не дойдя до своей мечты, покорил высоту в другой профессии, а его мечту выполнил сын, я думаю, это пример, достойный подражания для любой семьи. Чок сағылыңыз. Это было очень интересно. Это было необыкновенно тепло. И нам остается только пожелать вам новых проектов под старину. Чтобы было больше идентичности, чтобы было больше крымско-татарскости в нашем Крыму. Не зря же мы назвали эту встречу «Архитектор крымско-татарского Крыма». Аплодисменты. И я прошу Ильзару Ханум, гендиректора Радинис Продакшн. Ассаляму алейкум. Ренат Бей, сау олыңыз за такую интересную и очень долгожданную для нас встречу. Очень-очень давно мы планировали вас увидеть и послушать вас. Не только видеть вашу красоту, восхищаться этим, но и, конечно, поговорить с человеком, который, ну не побоюсь этого слова, наверное, стал таким основоположником возрождения крымско-татарской архитектуры после нашего возвращения в Крым. И я очень помню хорошо разговор наш, может быть, 8-летней давности, когда Ариан Ханум говорила о том, что вот Ренат Бей немножко опережает время. Он раньше всех воссоздал дом крымско-татарский в Коклузе.
он занимается крымско-татарской архитектурой. Не все это понимают сейчас. Ну, может быть, там время было какое-то другое, может быть, по-другому люди пока вот какими-то другими интересами занимались. Но посмотрите, что сейчас. Это же настоящий бум. Какая потребность, какой спрос у молодежи, да у всех у нас, даже если не дом построить, то хотя бы уголок в доме, каждый как-то вот приценивается к этому вопросу, присматривается. Это интересно. Мы все заглядываемся на вашу страницу в Инстаграм и смотрим эту красоту. Я очень тоже хорошо помню, когда, больше, по-моему, 10 лет, когда построили Удун-базар Хапусы-Дживаль, я думаю, что не только у меня, но у всех был такой шок культурный. Мы вдруг увидели, каким может быть по-настоящему крымско-татарский Крым. Настоящий, не какой-то муляжный, не вот такой вот он весь. Конечно, это понятно и архитектура, это убранство помещений, двора. И Диляра Ханум потом все это дополнила прекрасным гостеприимством, великолепной кухней. И сегодня это место, оно нас притягивает. И мы уже даже как-то Евпатория, оно не звучит, мы хотим его называть Кезлев. Это Кезлев. Ренар Бей, вы, знаете, человек впечатляющий, во-первых, пример для всей молодежи, ее сегодня действительно много, это радует. Пример того, как любимую профессию можно сосчитать с настоящим патриотизмом, с настоящей любовью к родине. И делать это на таком уровне и вызывать восторг не только у нас, у крымских татар, но и у всех остальных. И четко есть понимание, что у Крыма есть свой народ, коренной народ. И крымско-татарский Крым, вообще Крым, должен выглядеть вот так. И будет, иншаллах, выглядеть благодаря вам именно так. Чок сағылыңыз. Я хочу тоже подарить букет вашей главной музе, потому что творить такую красоту без красоты в доме, без поддержки невозможно. Чок сағылыңыз. Вы знаете, у меня настолько тронут сағылыңыз. Настолько тронут, просто нет слов. Поймите, что чок сағылыңыз за искренность, за то, что пришли, за то, что чок сағылыңыз. Чок сағылыңыз жүмлемізге. Огромная благодарность. Я уже не могу и не буду говорить Вилли Дичава, каких-то пафосных слов не буду. Лиля Ханум, Лиль. Чок сағылыңыз. Ильзара Ханум, чок сағылыңыз. Ребята, те, которые сегодня грамотно, красиво светили в глаза, которые сегодня мокли под дождем. Чок сағылыңыз, ребят, отдельная благодарность. И вам, те, кто пришли, те, кто поддержал, те, кто понимает, те, кто терпит, нас, архитекторов, нужно терпеть. Мы не технари. Нужно на многие вещи закрывать глаза. Нет вдохновения, ребят, ничего путного не будет. Поэтому те, кто терпит, те, кто это знает, в итоге родится что-то классное. Огромное спасибо. Чок сағылыңыз, это приятно, и приятно, что сегодня очень много молодых глаз. Это говорит о том, что перспективы у нас есть, и перспективы большие, и перспективы у себя дома. Чок сағылыңыз. Чок сағылыңыз. Теперь можно сфотографироваться, пообщаться друг с другом и попить кофе. Еще раз спасибо гостеприимному банкетному салону Яшиляда на летней площадке, в которой мы находимся, рядом с модным кафе Кавабанга.